привет! Давно меня уже мучает стук в передней подвеске. Все передергали, на СТО пару раз заезжал, проверяли, все нормально, все мертво стоит. Сам залазил пару раз, все рычаги все передергал, никак не мог найти. Кто-то из ребят ВКонтакте подсказал, как проверить. Скорее всего, опоры, верхние опоры стойки передние стучат. Сделал вот такой вот рычаг, и что из этого вышло, сейчас покажу. Вот она, опора, верхний амортизатор. Зазора у меня нету. Кто говорит, должен быть зазор, кто говорит, не должен. С этой стороны, ну, с этой чуть-чуть есть зазор, миллиметра 3. С правой стороны нету. Левую сторону не дергал, может быть, она и нормально, но все равно покупать две подушки. До новых встреч. Opel Forever.